Ну вот, здравствуйте все. Вот каминчик, который сделал неделю назад. Неделю он уже отработал. Вот его трубы. Вот тут вот трубы его. Разобрал пока что. Сейчас буду красить. Красить буду вот такой вот краской. Ну, высокотемпературная, 800 градусов написано. Вот. Ну и посмотрим, как оно будет дальше. Стекло снял. Сейчас. Вот он, счет пришел такой электрический. Сейчас мы его за электричество. Сейчас мы его символично так заклеим туда вот элементы, которые нагреваются, керамические. И будем красить. Ну все. Встретимся позже. Ну вот, печка покрашена. Вот что получилось. Можно немножко зайти там сзади снять. Вот эта труба, которая идет в стену коричневого цвета. Вот она. Она выходит в стену. Это для забора воздуха свежего. А это составная труба. Вот две части. И там в стене еще есть. А вот эта труба, через которую уходит уже отработанный сожженный воздух. Вот, собственно, каминчик. Спереди стекло уже стоит на месте. Все готово к последующим испытаниям уже с краской. Ну все, спасибо. Ну вот, печка уже на своем месте. Труба высокая 2 метра, даже больше. Вот такая вот она покрашенная. Температура 16 градусов. 16 градусов 40% начальная. Ну вот на первой секции, на самой маленькой, посмотрим, за какое время температура поднимется на сколько градусов. Ну, пока все. Ну вот, прошло 3 часа. 3 часа. Вот как раз 21:30 на часах. Нагрелась на 2 градуса. 18 градусов теперь. 39% влажность немножко уменьшилась. И одна секция, все та же одна секция. Вот, собственно, по сути, у нас греет вот эта поверхность теплая. И труба. Труба. Вот можно ее вот так вот прикоснуться, но горячо, конечно. Да, вот это греет. Вот. По сути, вот и все. Вот потребляет примерно по паспорту эта печка должна на одной секции выдавать 1,5 киловатта в час. Ну вот получается за 3 часа мы сколько? 4,5 киловатта. 4,5 киловатта. А баллон газовый 10-килограммовый на одной секции расходуется за 106 часов. Вот можно посчитать